Ты источник жизни. Ты прекрасен, мой Господь. Без тебя солнце меркнет и не разжигается в сердце огонь. Все твои предложения несут в себе только любовь. Они дают возможность приблизиться к тайнам, которых творишь ты. Господь драгоценный, возлюбленный, так легко с тобой идти вперед, с тобой в сердце так радостно. Ты тот корень, что силы дает, ты тот источник живой воды целебной, которая омывает и исцеляет все внутри. Ты тот аромат благоуханий, который зовет за собой. Один раз тебя вкусивши, не мыслят без тебя и дня. Благодарю тебя, драгоценный, что ты есть, что изливаешь свое долготерпение на беззаконие людей, что даешь возможность приходить к тебе вновь и вновь, что у тебя все времена и сроки, и только ты знаешь, когда все это закончится для всех на земле. Я тебе очень благодарна за тот день и час, когда смогу встретиться на небе с тем, кто создал меня».